Привет, друзья! Мы сегодня в гостях у компании «Первый Луч». Имеем возможность посмотреть топку Шпартерм премиум AU70H. В этой топке, в общем-то, много всевозможных технических усовершенствований, и компания Шпартерм, которой, кстати, в этом году исполняется 40 лет, постоянно изготавливает и постоянно придумывает новые модели и новые технические усовершенствования моделей, тех, которые являются популярными. Итак, премиум AU70H. Что уникального? В первую очередь то, что скрыто, это система подачи воздуха в саму топку и вообще управление самим горением, потому что здесь внутри стоит экономайзер, который дает нам возможность очень эффективно и эффектно снять тепло с самой топки. Это все-таки отопительный прибор. Далее уникальная краска, которую сейчас использует Шпартерм, которая дает очень качественное покрытие, эффект, она меньше царапается и дольше сохраняет свой вид. Кроме того, стекло, которое здесь полированное изнутри, кроме того, что это визуально очень эффектно выглядит и дает возможность наслаждаться огнем, это еще и позволяет нам меньше чистить стекло, потому что сажа на нем меньше задерживается. Дальше премиум. Что такое премиум? Это отсутствие ручки, потому что ручка внутри рамки. И здесь мы еще с вами видим черный шамот, известный шамот Эборис черный, который дает нам возможность визуально тоже смотреть, наслаждаться огнем. Итак, в этой топке, кроме технологических вещей, связанных с самой конструкцией, есть еще и интересные технологии электронные. И в частности, это система S-Thermatic, в которой завязана сразу система Sesam. Также она может быть продублирована на смартфон, как у меня, например, здесь. Мы можем с вами управлять камином. В данном случае, когда мы будем разжигать, мы начнем с открывания дверки. Поэтому открываем дверку. Система сигнализирует, что дверка открыта. Можно подавать дрова и разжигать огонь.